Сегодня в видео ты найдешь десятку крутых игр для своего телефона или планшета. И всем привет, братюни-сестрюни, меня зовут как всегда Лайк. Ставь лайк, если смотришь с телефона, посмотрим сколько нас. И комментарий, который останется без ответа, попадет в следующий выпуск. Усаживайся поудобнее, наливай чаёку, но мы с тобой начинаем ролик. Это игра, где вы станете капитаном корабля и сразитесь с другими игроками в морских битвах. Сначала у вас будет только один корабль, но не переживайте, вы сможете его улучшить, ну или купить новый. Ваша задача — стрелять из пушек, абордажить корабли противников и даже выпускать драконов. Главная цель — уничтожить все вражеские корабли и заработать опыт для улучшения своего корабля. Вы сможете играть с другими игроками, онлайн или с ботами в офлайн режиме. Не забывайте, каждый корабль имеет свои сильные и слабые стороны, так что планируйте все свои действия внимательно. И помните, враги будут стремиться уничтожить ваш корабль, так что не забывайте о защите. Приготовьтесь к захватывающим морским битвам и вперед, к победе на морских просторах. Передай привет Диме и Егору. Без проблем, Димас и Егор, привет вам. Давай погрузимся в увлекательный мир маленьких радиоуправляемых гоночных машинок, как если бы мы оказались внутри настоящего фильма о гонках, а именно «Форсаж». В этой захватывающей игре вам предстоит стать настоящим мастером управления и соревнования на захватывающих гоночных трассах. Здесь вас ждут разнообразные автомобили, уникальные уровни и возможность улучшать свои машины. Итак, чего же мы ждем? Давай погоняем. Кроме того, в игре есть возможность покупать разные машины, каждая из которых обладает своими уникальными характеристиками. Также можем изменять цвет своей машины, чтобы сделать ее уникальной. И наконец, самая интересная локация ждет нас в конце игры. Это заброшенный склад. Он будто бы из какого-то боевика. Там вас ждут захватывающие гонки и масса приключений. Не упусти шанс стать настоящим гоночным чемпионом, прямо как герой с больших экранов. В целом очень круто. Поэтому советую поиграть. А ссылочку на игру ты найдешь в описании и в закрепленном комментарии. Давайте представим, что мы оказались в захватывающем мире, где ждут невероятные битвы и приключения. История начинается на загадочной планете, которую никто еще не исследовал. Мы будем охотниками специального отряда, и нам было поручено задание вернуть украденный артефакт. А для этого нам придется исследовать целую планету. Перед началом, как и в большинстве подобных игр, мы создаем своего собственного героя, выбираем один из предложенных классов, затем начинаем увлекательное приключение, полное квестов и захватывающего сюжета. В процессе игры наш персонаж становится сильнее. Вы снаряжаете его прочными доспехами и даете ему меч, ну или другое оружие. Помимо выполнения заданий, вы можете объединиться с друзьями, чтобы сразиться с мощными монстрами или исследовать подземелья. Игровой мир огромен и полон интересных мест для исследования. Вам дается свобода перемещения и некоего приключения. К особенностям игры можно отнести отличная графика, эпичные динамичные сражения и возможность бегать вместе с друзьями. Это прикольный физический симулятор. Ну, почти. У нас есть уникальная возможность стать мастером вождения. Здесь нас ожидают десятки разных автомобилей и непредсказуемые трассы, которые станут настоящим испытанием для наших навыков. Игра заключается в том, чтобы проехать по трассам как можно быстрее. Но будьте готовы к тому, что дороги здесь не из легких. Вас ждут крутые подъемы, трамплины, резкие повороты и много других сложных преград. Иногда вам даже придется слетать на трамплине на грузовике. А выглядит правда эпично. А по мере прохождения уровней нам открываются новые трассы, разные виды транспорта. И, конечно же, после каждой гонки вы сможете сравнить свой результат с другими игроками и посмотреть, как они справились. А если хотите больше разнообразия, вы даже сможете создавать свои собственные трассы, что, кстати, выглядит довольно необычно. Также можно будет опробовать трассы других игроков. Это игра, где вы становитесь мастером разрушения планет, и наша фантазия тут не будет ограничена. Мы сможем использовать самые разные способы. Игра удивляет своей реалистичностью, и вот почему. Она была создана талантливыми разработчиками из студии научной визуализации НАСА. Так что, когда вы будете играть, почувствуйте себя настоящим космическим разрушителем. Если вы устали от постоянного строительства и хотите чего-то более деструктивного, то это ваш шанс начать разрушать. К тому же можно будет расправляться
любоваться самыми разными планетами, используя разнообразные методы, например, запуск астероидов, и наблюдать, как он разваливает планету на мелкие кусочки, или же воспользоваться мощным оружием, создавая грандиозные взрывы. Также доступны лазерные пушки и другие технологические новинки. Наверное, это не самая правильная игра, но она точно увлекает и захватывает внимание. При этом, как по мне, это довольно неплохой антистресс. В дремучем лесу среди разнообразных зверей разразилась настоящая королевская битва. Здесь есть только одно правило – выживет лишь один. У каждого свое уникальное оружие, но не стоит волноваться, если у вас оружие не самое крутое. Победа требует не только мощного оружия, но и ловкости и умения. Вы сможете улучшать своего персонажа, прибавляя ему здоровье и увеличивая урон. А еще у зверей есть особые умения. Например, горилла может совершать огромные прыжки и ударять довольно сильно, а лев может рычать, чтобы усилить свой урон. Всего здесь более 10 персонажей, и каждый из них уникален. Комбинируйте разное оружие и умения, чтобы обнаружить новые стратегии. И не только королевская битва доступна в игре, есть и другие режимы, в которые можно будет поиграть вместе с друзьями. Кажется, что эмуляторы стали неотъемлемой частью наших мобильных устройств. Недавно я открыл для себя еще одну увлекательную игру через эмулятор. Сегодня я расскажу вам о Saints Row, в которую уже можно поиграть. Давай немножко про игру. В начале серия Saints Row была похожа на клон GTA, причем не самый удачный, но не ужасный. Однако она с самого начала выделяется своей несерьезностью и возможностью кастомизации персов. А в третьей части Saints Row этот элемент прям достиг своего пика. Про сюжет, я думаю, говорить особо не стоит, потому что ты и так все знаешь. Короче, если вы соскучились по AAA проектам на телефоне, заметь, то сейчас самое время перепройти Saints Row, а скачать ее и инструкции по установке будет у меня в телеграм-канале на днях. Ссылочку ты найдешь в описании, подпишись, чтобы не пропустить. Мрачно-юмористическая игра-симулятор, в которой вы перевоплотитесь в Найджела Берка, некомпетентного псевдохирурга. Он держит инструменты в руках, словно трясущийся лист на ветру, и пытается спасти жизни пациентов. Самое забавное в игре – это управление. Оно настолько неудобное, что вся операция превращается в настоящую комедию. Вы будете управлять каждой рукой доктора отдельно и, скорее всего, будете путаться в инструментах. И именно на это смешно смотреть. Но если у вас есть навыки, и вы сможете справиться с этим сложным управлением, то сможете провести настоящую успешную операцию и вылечить своего пациента. Так как игры уже нету в Google Play, то скачать ее можно будет у меня в телеграм-канале, а ссылочка будет, как всегда, в описании. Это у нас крутой гоночный боевик, наверное, где ты будешь гонять на машинах и чувствовать себя главным персонажем того же Форсажа. У нас тут огромный выбор машин, от классики до суперкаров, и куча мест, где ты можешь покататься. Есть история, в которой ты разбираешься с какой-то бандой. И, конечно, есть уличные гонки, где нет никаких правил. И если мы хотим соревноваться с другими игроками, то можем погонять с гонщиками со всего мира в онлайн-режиме. И у нас есть несколько режимов. Например, можно будет почувствовать себя гонщиком, либо полицейским. Можешь попытаться сбежать от полиции. Или наоборот, поймать нарушителей. Кстати, графика тут офигенная. Не как в обычных гонках на телефоне. И физика у нас тоже крутая. Машины ведут себя по-настоящему. В общем, тут есть все, что нужно настоящему гонщику. Поднимайся на вершину и стань королем дорог. К особенностям игры можно отнести множество игровых режимов, сюжетная кампания, свободная езда и проработанная физика автомобилей. Однажды в захватывающем мире перед нами встает удивительная задача – восстановить забытую землю. Наша миссия – исследовать огромный мир, находить полезные вещи, создавать оружие и броню, а также строить дома. Наш главный герой должен стоять на страже и освободить этот загадочный уголок мира. Но будьте осторожны, ведь опасность тут поджидает на каждом шагу. Мир превратился в безжизненную пустошь, где цивилизация канула в лету. И вот ключ к твоему успеху – умение использовать богатство этой природы. Стоит быть бдительным, ведь враги могут внезапно явиться из тени. Постройте свой дом мечты, используя более 100 разновидностей материалов. Сражайтесь, чтобы открывать новые рецепты для создания оружия, одежды, инструментов. И воспользуйтесь своей творческой силой для строительства и создания чего-то нового. Судьба назначила вас воином этого невероятного мира. И удивительное приключение начинается здесь и сейчас. В целом прикольно. Мне понравилось, разве что русского нет, но советую как минимум взглянуть.
Но это у нас, как обычно, бонусная игра, где ты уже сейчас сможешь записаться на пререгистрацию, и когда она выйдет, поиграть в нее самым первым. Нашумевшая в Азии игра в жанре экшен-РПГ с открытым миром, в сеттинге фэнтези и научной фантастики. Проект сочетает в себе лучшие качества данного жанра, перенятые у Genshin Impact или Tower of Fantasy, однако нам обещает множество нововведений, а выглядит очень круто, поэтому ждем. Ну а меня звали, как всегда, Light. Ставь лайк, а также можешь посмотреть вот эти крутые топы. И всем пока-пока.